Теракт в пригороде столицы, серия взрывов и сразу несколько пострадавших. Что произошло? Конец операции, внезапное перемирие и неожиданное решение президента. Действительно ли война может закончиться? Главный нефтяной узел горит, срочная эвакуация, но кроме нефти еще одна отрасль получает огромный ущерб. Досмотрите. НАТО идет на крайние меры, поддержка союзников на волоске, альянс вступит в войну или может окончательно расколоться. Массовый исход, россияне пытаются покинуть страну, миграция на пике, скольких людей еще потеряет Кремль? Самолеты разваливаются на лету, страшная трагедия, которая повторяется снова и снова. Об этих и других самых главных событиях вечера понедельника, 23 марта. Все правильно делаете, досмотрите до конца, ведь специально для вас мы отбираем самые важные и интересные новости. В эфире Нехта, я Алексей Бурлаков, поехали. Теракт в пригороде столицы. Сразу несколько взрывов прозвучали в жилом районе Бучи под Киевом, и это, похоже, было только начало. Рядом с многоквартирным домом сдетонировал неизвестный предмет. В доме выбило окна, а вскоре неподалеку прогремел еще один взрыв. Уже во время работы на месте пострадали двое правоохранителей. Жители просят быть предельно осторожными, ничего не трогать, ни к чему подозрительному не подходить и сразу звонить в полицию или по номерам 101 и 102. Буквально через несколько часов стало известно, что взрывы возле жилого дома организовал местный житель. Следствие говорит, что его завербовали через интернет, а сам он заявляет, познакомился с неизвестным в компьютерной игре, а потом начался шантаж. Ему якобы сказали, что знают, где его мать, следят за ней с дрона, и если он не заложит взрывчатку, она погибнет. Правоохранители его уже задержали. Украинские дроны добрались до одного из главных нефтяных узлов России на Балтике. Ночью удар пришелся по порту Приморск в Ленинградской области. Сам порт – это не просто точка на карте, а крупнейший российский нефтяной терминал на Балтийском море, через который идут большие объемы нефти и дизеля на экспорт. Повреждена емкость с топливом, возникло возгорание, ведется тушение, персонал эвакуирован. И это была не локальная атака, а часть очень большого налета. Российские власти заявили, что за ночь над страной сбили 249 беспилотников, а в самой Ленинградской области более 50. На фоне ударов Пулково вводили ограничения на полеты, начались задержки и отмены рейсов. То есть удар пришелся не только по топливу, но и по ощущению безопасности в глубоком российском тылу. Если горит уже Балтика, значит война снова напоминает о себе там, где ее привыкли видеть только в новостях. Война с Ираном ударит и по Украине, но уже через США. Внезапного разворота боятся в Европе. По данным Политико, сразу 4 дипломата ЕС опасаются того, что Дональд Трамп может сократить помощь Киеву, в том числе из мести за то, что часть европейских союзников отказалась поддержать США и Израиль в ближневосточном конфликте. И этот страх появился не на пустом месте. Reuters подтверждает, что несколько союзников США действительно отказались участвовать в силовом разблокировании Ормузского пролива, а сам Трамп уже публично раздражался из-за такой позиции. На этом фоне НАТО пытается показать хотя бы внешнее единство. Правда, проявляется оно в жестких заявлениях, которые вызывают не просто неоднозначную реакцию, а даже панику. Я знаю, что президент был зол, потому что считает, что европейские и другие союзники действовали слишком медленно. Хорошая новость в том, что с четверга группа из 22 стран, большинство из которых члены НАТО, но также Япония, Корея, Австралия, Новая Зеландия, ОАЭ и Бахрейн, а также большинство других стран НАТО объединились, чтобы реализовать его видение, обеспечить свободу судоходства в Ормузском проливе и открыть его как можно скорее и как только это станет возможным. Генсек Альянса пытается не допустить конфликт внутри блока или пытается угодить Трампу? Как думаете? И такой фактор тоже нельзя не учитывать, пока одни говорят о сплоченности, другие уже стараются не втягиваться в новую войну. И в Европе все громче вопрос, не получится ли так, что из-за Ирана Украина внезапно уйдет на второй план.
Вашингтон не может определиться к умным или к красивым. США уже готовят не только удары, но и возможную сделку с Ираном. По данным Axios, в команде Дональда Трампа начали обсуждать параметры переговоров и будущего соглашения. Вашингтон хочет максимум полный отказ Тегерана от обогащения урана, демонтаж ключевых ядерных объектов, ограничение по ракетам, свободу судоходства в Ормузском проливе и прекращение поддержки Хизбаллы, Хамас и хуситов. Посредниками пытаются сделать Катар, Египет и Британию, но Трамп резко взял паузу. Еще вчера он грозил ударом по энергетике Ирана, а теперь дал Тегерану 5 дней на переговоры. По словам президента США, последние 2 дня прошли, цитирую, очень хорошо и продуктивно, поэтому Пентагону приказано отложить любые удары по электростанциям и другой энергетической инфраструктуре. Но это не мир, это короткое окно, после которого ставки могут стать еще выше. Пока у власти этот режим, они могут сеять ужас в регионе, терроризировать международные рынки ценами на нефть и газ. Да, для них это и есть победа. Они не чувствуют необходимости вести переговоры. И здесь важен сам контраст. Вашингтон пока не убрал кулак, а просто на 5 дней отложил удар. При этом картина почти сюрреалистическая. С одной стороны, в Белом доме уже просчитывают, как усадить Тегеран за стол. С другой, сам Трамп публично заявляет: они хотят сделку, а я нет. Иран тоже не спешит уступать. Он требует прекращения огня, гарантий ненападения и компенсаций. А параллельно, как пишут источники The Washington Post, делает ставку не на дипломатию, а на давление через атаки и Ормузский пролив. И даже грозится его заминировать в случае чего. То есть переговоры вроде бы готовят, но пока это больше похоже не на мир, а на паузу перед новым витком эскалации. Обстрелы Украины видно из космоса. Война попала даже в кадры с орбиты. Снимки с Международной космической станции, сделанные ночью 27 декабря 2025 года, похоже, зафиксировали российский баллистический удар по столице Украины и работу ПВО в ответ. На кадрах видно, как 2 яркие трассы идут в сторону Киева, а затем город вспыхивает от взрывов. Специалисты, изучившие запись, говорят, это не самолеты. По их оценке, речь может идти о баллистических ракетах, возможно, даже о кинжале. По результатам анализа телеграм-каналов, каналов мониторинга или каналов военно-воздушных сил существовала полная взаимосвязь между кадрами, которые мы видели поминутно. Так, примерно в 2 часа ночи по украинскому времени мы увидели эти стремительные линии на экране и крупные вспышки, похожие на взрывы в Киеве. И они почти идеально совпадали с сообщениями, которые мы в тот момент получали с места событий. Особую жесткость этой истории придает сам ракурс. Удар по Киеву виден прямо из космоса. Исследователи сопоставили время съемки с украинскими тревогами и заявили, что совпадение почти полное. МКС пролетела над столицей около 2 часов ночи, когда воздушные силы Украины сообщали о скоростных целях. И на этом фоне особенно мрачно выглядит еще одна деталь. На снимках ярко светятся Россия и Центральная Европа, а Украина заметно темнее. Это тоже след войны, потому что удары по энергетики давно превратили темноту в еще один ее символ. Репрессий? Ничего страшного. Произвол правоохранителей? Справимся. Могут забрать на войну? Ну так будем прятаться. Выключили интернет? А вот это уже перебор. Россияне ищут способы уехать из страны из-за отключения сети. Издание «Верстка» заметили интересную тенденцию. На фоне отключений мобильного интернета и все более нервной жизни в стране люди массово ищут, как уехать из России. По данным Google Trends, интерес к миграции после спада снова резко пошел вверх и в марте почти вернулся к пиковым значениям. То есть тревога, которая вроде бы притихла после 2022, снова поднимает голову. И причина уже не только в экономике. С мая 2025 года по стране зафиксировали более 11 тысяч отключений мобильного интернета. А с начала марта связь в Москве начали глушить уже почти открыто. В центре она пропадает почти полностью, в других районах часто работают только сайты из белого списка. Кремль объясняет это угрозой атак, а Песков прямо советует готовиться к долгим отключениям. И когда страна все чаще живет в режиме цифрового удушья, вопрос, как уехать, для многих перестает быть абстрактным. Кризис еще одной отрасли. Стальной российский гигант уже режет по-живому, и это может быть сигналом всему производству. Магнитогорский металлургический комбинат загрузил мощности только на 60%, почти заморозил ремонты и инвестиции и готовит увольнение 10% управленцев. Оживления в 2026 году не ждут, уже остановлена шахта Чертинская-Коксовая, выведена из работы часть агрегатов, а людей на других заводах переводят на сокращенный день.
Производственные мощности российских металлургов превышают рыночные потребности в 2 раза. Оживление спроса на металлопродукцию в 2026 году не ожидается. В этих условиях на ММК реализуется комплекс мер по сокращению затрат. И это уже не проблема одного комбината, а тревожный сигнал для всей отрасли. ММК дает около 20% российской стали, но в прошлом году получил убыток почти 15 миллиардов рублей. Продажи упали, прибыль схлопнулась, а сама металлургия, где заняты сотни тысяч человек, все больше уходит в режим выживания. Санкции отрезали внешние рынки, внутри страны спрос сдулся, долги растут. Если раньше металл кормил целые города, то теперь сам все чаще выглядит как отрасль, которую держит на плаву из последних сил. Трагедия в Нью-Йорке прямо на полосе. В аэропорту Ла-Гвардия самолет Air Canada Express при посадке врезался в пожарную машину. По данным медиа, погибли пилот и второй пилот. На борту были 72 пассажира и 4 члена экипажа. Еще 2 человека из аварийной машины получили серьезные травмы. После удара аэропорт пришлось закрыть, а расследование уже начинает Национальный совет по безопасности на транспорте США. И это тот случай, когда вопрос уже не только в самой катастрофе, а в том, как на рабочей полосе вообще смогли пересечься пассажирский борт и спецтехника. Но если в США такие проблемы единичны и на земле, то российская гражданская авиация все тревожнее хрустит прямо в воздухе. Всего за 1 неделю сразу у 5 пассажирских самолетов российских авиакомпаний отказали двигатели или связанные с ними системы. Один борт вернулся из-за сильной вибрации, другой из-за проблем с маслом, третий развернули по пути в Бангкок, и это уже не похоже на цепочку случайностей. Это похоже на систему, которая все хуже держится в небе. Причина давно известна, но легче от этого не становится. Санкции отрезали нормальное обслуживание Boeing и Airbus, запчастей не хватает, а заменить иностранные лайнеры почти нечем. За прошлый год число серьезных авиаинцидентов в России по этим данным выросло в 4 раза, до 800 случаев. На этом фоне самолеты чинят все более сомнительными способами и продлевают им ресурс почти на коленке. И главный вопрос теперь уже не в том, сколько еще это можно тянуть, а в том, когда такой полет закончится большой бедой. А в прошлом выпуске удар по одному из ключевых звеньев российской нефтянки. Почти одновременно в центре Европы взрыв такой силы, что дома складываются как карточные. Полиция считает пострадавших и пытается понять, что именно стало причиной. На политическом фронте неожиданный партнер Виктора Орбана и жесткие меры на фоне паники на заправках. Правительство решает подключить армию. И все это складывается в одну тревожную картину. Европа все глубже втягивается в войну. Если вы еще не видели, обязательно посмотрите. Ну а мы встретимся уже утром.